Давайте разберемся, в каких случаях ночные подъемы в туалет вписываются в рамки нормы, а в каких должны вас как минимум насторожить. Основная функция почек – отфильтровать токсины из кровотока и сконцентрировать эти токсины в моче. Такой процесс происходит в нашем организме постоянно. В течение дня мы обычно ходим в туалет каждые 2-4 часа в зависимости от состояния гидратации и объемов потребляемой жидкости. Давайте рассмотрим несколько наиболее частых причин, которые способствуют ночному пробуждению и следованию в санузел. Причина первая – вы пьете слишком много воды, особенно перед сном. Если вы выпиваете несколько стаканов жидкости перед сном и у вас хорошо функционируют почки, вы, скорее всего, проснетесь ночью. Если ваше ночное мочеиспускание связано с чрезмерным потреблением жидкости, водный запрет на 2-3 часа до отхода ко сну уменьшит вероятность пробуждения ночью. Причина 2. Вы принимаете лекарства с мочегонным эффектом. Прием некоторых лекарственных средств может спровоцировать увеличение количества посещений туалета по ночам. К таким препаратам относят лекарства от гипертонии, некоторые альфа-блокаторы, миорелаксанты и седативные средства. Причина 3. Вы выпили немного алкоголя или кофеина. Алкоголь и напитки с содержанием кофеина являются мочегонными средствами, а это означает, что их употребление заставляет ваш организм вырабатывать больше мочи. Причина 4 – беременность. Беременные женщины часто испытывают учащенное мочеиспускание. Это связано со специфичным гормоном беременности. Гормон ХГЧ может вызывать усиление кровотока в почках и расширяющейся матки, что оказывает давление на мочевой пузырь. Причина 5 – вы стареете. С возрастом емкость мочевого пузыря имеет тенденцию к уменьшению. По мере того, как человек становится старше, он, как правило, не спит так глубоко и становится более чувствительным к ночным сигналам своего организма. Также у женщин в период менопаузы в тканях уретры происходит ряд изменений, из-за чего желание помочиться становится более заметным. Причина 6. У вас отекают ноги. Если вам присуща проблема отекания ног, это может способствовать ночным походам в туалет. При горизонтальном положении тела жидкость в ногах начинает перераспределяться в кровоток, а затем фильтруется почками и превращается в мочу. Причина 7. У вас инфекция мочевых путей или простатит. Если в процессе мочеиспускания вы испытываете дискомфорт, жжение и другого рода болезненные ощущения, это может быть симптомом инфекции мочевыводящих путей или увеличенной простаты. Наконец, причина номер 8. У вас патология. В редких случаях потребность в мочеиспускании посреди ночи может указывать на что-то более серьезное. У пациентов, страдающих слабоумием, болезнью Паркинсона, опухолями головного мозга, инсультом, могут наблюдаться повышенные позывы и учащенная частота мочеиспускания. Регулярное, частое ночное мочеиспускание также может быть ранним признаком диабета. Возникает логичный вопрос, когда начинать беспокоиться. В идеале, сходив по маленькому перед сном, вы не должны вставать в туалет ночью. Если вы мочитесь более 8 раз за 24 часа, это патология. В среднем здоровый человек мочится от 4 до 7 раз в день в зависимости от возраста. Если ваше частое мочеиспускание сопровождается такими вещами, как повышенная жажда и аппетит, потеря веса, жар, болезненные ощущения, примеси крови, вам непременно следует обратиться к доктору. В остальных случаях мочевой пузырь надо тренировать. Если вы привыкли бегать в санузел по первому требованию, мочевой пузырь не успевает наполниться даже наполовину. В итоге он подает сигнал паники, когда на самом деле у вас может быть еще полно времени и места в запасе. Современные урологи рекомендуют освоить технику подавления позывов. Наша цель – контролировать эту волну ощущения переполненности и не сдаваться, когда кажется, что уже очень надо. Посмотрите, как часто вы бегаете по маленькому сейчас и каждый раз увеличиваете время на 5-10 минут. И еще можно сделать следующее. Как только резко захотели в туалет, начинайте быстро сокращать мышцы таза, пока позыв не стихнет. Делать это надо сидя в расслабленном состоянии. На этом все. Если будут вопросы по теме, пишите, ответим. Берегите себя.